Каждый знает, какой бывает ветер. Ветер бывает сильный, он клонит деревья. Ветер бывает слабый, он чуть колышет цветы. Но лосенок не понимал этого. Он думал по-своему, по-лосиному. Если ветер пахнет травой, это зеленый ветер. Если ветер пахнет ромашками, это желтый ветер. Если ветер пахнет васильками, это голубой ветер. А ветер, который ничем не пахнет, это просто ветер.